Всем привет! Это третий урок курса «Основы программирования на языке C# по платформе .NET, и в этом уроке мы установим среду разработки. Сред разработки на самом деле несколько под .NET. Самое популярное это, конечно, Visual Studio, который распространяет сам Microsoft. С нее мы и начнем. Итак, поехали. Единственный тут нюанс, Visual Studio установить можно только на Windows. Да, если у вас Windows, то я рекомендую устанавливать как раз Visual Studio, потому что я буду показывать все следующие уроки именно в ней. Если же у вас macOS или Linux, то пока подождите, мы рассмотрим альтернативы, которые для вас существуют после установки Visual Studio. Итак, чтобы установить Visual Studio, вы просто должны ее сначала скачать, пишем download Visual Studio, у меня уже есть именно Visual Studio, не Visual Studio Code пока. Переходим вот по первой ссылке, да, и попадаем на страницу Visual Studio. Мы сейчас видим, что на момент записи ролика актуальная версия это Visual Studio 2022 и редакции Community, Professional и Enterprise. Для нас достаточно Community, это бесплатная версия, полностью бесплатная для личных целей. Да, для коммерческой разработки Visual Studio надо покупать, либо Professional, либо Enterprise, но нам более чем достаточно Community. И мы качаем ее и нажимаем Free Download. Итак, у нас скачался инсталлятор, мы его запускаем. Итак, вот и наш инсталлятор запустился. Имейте в виду, что, возможно, у вас он на русском, потому что, скорее всего, у вас русская операционная система. У меня он на английском, но это не имеет значения, потому что все блоки на своих местах, просто отмечайте, что я скажу. Тут как раз вот компоненты, которые мы можем установить, например, SPDotNet, да, просто это для веб-разработки, Azure Development, даже Python есть, .NET MAUI, про который я рассказывал еще на первом уроке. Но нас все это не интересует, нас интересует только вот .NET Desktop Development, чтобы мы могли создавать консольные приложения и Windows приложения. Это нам достаточно на первых порах. Тут мы можем снять некоторые галочки, которые нам не нужны, например, .NET 4.8, Entity Framework 6, профайлинг, вот так вот все отметьте. И, в принципе, все. Но единственное, я хотел бы еще рассказать по языкам. Переходим на Language Packs. И тут я все еще советую, что если у вас уровень английского достаточный, то устанавливайте только английскую версию. Если же у вас с английским не очень хорошо, то я советую установить обе версии, и я вам покажу, как между ними можно переключаться после установки. У меня по умолчанию отмечено английское, у вас, возможно, русское, просто убедитесь, что отмечены оба языка. Здесь вы можете указать путь установки, я его менять не буду, и в принципе все, нажимаем Install. Visual Studio довольно тяжелая, установка будет не быстрая, я, конечно же, не буду ждать, я поставлю видео на паузу, и когда все установится, я к вам вернусь. Итак, Visual Studio у нас установлена, и если вы не снимали галочку «Запустить после установки», то она сразу у вас и запустилась. Если снимали, то просто запустите ее из меню «Пуск». Здесь на этом экране просто нажимаем «Skip» или «Пропустить», нам аккаунт не нужен. Здесь вы можете выбрать некоторые настройки, например, Visual C# поставьте. Ну и интерфейс, я предпочитаю черный, вы можете выбрать любой, какой вам больше нравится, это ни на что не влияет. И нажимаем «Старт». Итак, Visual Studio запустилась, мы видим здесь такое стартовое окно, где мы можем сканировать репозиторий, это нам пока не нужно, открыть проект, открыть папку или создать проект. Вот сейчас мы как раз создадим проект, наше любимое консольное приложение, вот оно, Console App, выбираем его, нажимаем Next, здесь давайте его опять назовем First Console App. Здесь вы можете выбрать путь, куда создаться проект, я его менять сейчас не буду, просто нажму Next. Здесь никакие галочки не отмечайте. Видим, что у нас выбран .NET 8 последний на момент записи ролика. Нажимаем Create. И у нас создался наш проект. Мы видим те же две строки, которые мы видели на прошлом уроке, когда создавали консольное приложение через командную строку. Ну и мы можем запустить. Можете нажать сюда. Сейчас наш проект билдится. И вот он запустился, и мы видим наш Hello World. Все работает. В принципе, на этом, наверное, все. И более подробно Visual Studio мы посмотрим на следующем уроке. Единственное, что я вам еще покажу, как сменить язык, кому это нужно. Нажимаем Tools, Options. Находим здесь International Settings. И сейчас здесь стоит same из Microsoft Windows, то есть тот же язык, что и язык операционной системы, поэтому у меня выбрался английский. Ну, можем принудительно поставить русский, нажать ОК. Он нас предупреждает, что изменения вступят в силу только после перезапуска. Нажимаем ОК. И перезапускаем Visual Studio. Вот она у меня здесь.
И теперь мы видим тот же экран, и у нас уже здесь в Recent, в последних проектах отображается наш проект. Мы просто его нажмем и видим, что у нас теперь все на русском. Ну, с Visual Studio мы на этом закончим. Теперь давайте посмотрим, какие у нее есть альтернативы. Visual Studio у нее, в принципе, хорошая среда разработки. Недостаток у нее огромный один, то что она не кроссплатформенная, да, вы можете установить ее только на Windows. А что же делать тем, у кого стоит macOS и Linux? Ну, есть альтернативы. Первое – это Rider, это сторонняя IDE, то есть среда разработки от компании JetBrains. Можете просто ввести Rider и попасть на страницу Rider. На самом деле это та как раз среда, которую я и использую, да, для коммерческой разработки. Rider мне нравится больше, чем Visual Studio, но это уже предпочтение, но мне кажется, он побыстрее, поудобнее и так далее. Rider всем хорош, мы его можем скачать для разных платформ, для Windows, для macOS, для Linux. У него есть один огромный недостаток, у него нет бесплатной версии вообще, даже для личных нужд. Вот она, free 30-day trial, да, то есть максимум, что вы можете сделать, это скачать, но через 30 дней, если вы не купите лицензию, он у вас превратится в тыкву. Это вряд ли кому-то подходит, поэтому я не буду показывать, как его устанавливать. Если же вы решите все-таки его установить, то это даже проще, чем установить Visual Studio. Ну и последний вариант – это Visual Studio Code. Visual Studio Code, она как кроссплатформенная, так и бесплатная. Просто вводим download, на этот раз Visual Studio Code. Вот. И опять же переходим по первой ссылке. И сразу попадаем на страницу загрузки, где мы можем загрузить ее под разные платформы. Я буду загружать под Windows, а вы загружаете под свою платформу. Нажимаем Download. Итак, она скачалась. Открываем, запускаем. Next, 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 next. Install. Visual Studio код устанавливается намного-намного быстрее, потому что она намного легче, чем Visual Studio. Но, конечно, она не такая мощная, как Rider и Visual Studio, но для нас хватит с головой. Все, она уже установилась, нажимаем Finish. Единственное, что после установки она сразу еще не готова для разработки под .NET. Нам надо установить дополнительное расширение. Мы переходим вот сюда, Extensions, и вбиваем тут C# Dev Kit. Вот оно наше расширение, нажимаем вот сюда Install. Оно устанавливается. Наше расширение установлено. И теперь у нас вот здесь в Explorer, вот сюда кликаем. Да, появилось меню Create.NET Project. Да, мы можем сюда нажать. И у нас вот здесь, давайте выберем опять наш Console App. Он нам предлагает выбрать папку, где создать. Я опять ничего менять не буду. Я просто нажму Select Folder. Теперь он нам предлагает ввести имя. Опять First Console App. И вот оно. Ну, здесь он просто предлагает доверить этой папке. Я нажму Yes, Trust All the Authors. И видим вот слева, вот они наши файлики. Вот оно, наше приложение создалось. Тут отображаются даже папки bin и obj. Да? Visual Studio они по умолчанию скрыты, хотя их тоже можно посмотреть. И мы можем его запустить. Run without debugging сделаем. Тут опять у нас C#. И вот оно запускается. Я расширю консоль. И мы видим наш Hello World. Единственное, имейте в виду, что так как я перед этим установил Visual Studio, у меня .NET SDK уже был установлен. Если вы ставите на голую систему, да, вам еще понадобится установить дополнительно .NET SDK отдельно. Точно так же, как мы делали на втором уроке. Да. И на самом деле, скорее всего, вам Visual Studio Code сама подскажет, что у вас не установлен SDK, и вы можете даже сделать это отсюда. У меня такой проблемы не было, потому что я перед этим установил Visual Studio, а с Visual Studio вместе ставится и .NET SDK. В принципе, на этом все. Да, может быть, Visual Studio Code не такая мощная, но для нашего курса ее более чем достаточно, поэтому если у вас даже Linux, macOS, и вам пришлось установить Visual Studio Code, именно, да, не волнуйтесь, у вас все запустится, все будет работать, и все будет примерно точно так же. В принципе, на этом все, что я хотел донести на этом уроке, да. В качестве домашнего задания вам как раз нужно установить среду разработки под вашу операционную систему. На следующем уроке мы более подробно разберем Visual Studio. Ну и если вам понравился ролик, то подписывайтесь на канал, лайкайте, оставляйте комментарии. Также вы можете оформить подписку на Boosty, где вы получите доступ к приватному телеграм-каналу, и там можно задавать вопросы. Ну и на этом все. Всем пока и жду вас на следующем уроке.